Самый сильный мат в начале партии за 2 хода без ферзя. Играем за белых. Пешка на e4. Пешка отвечает на c6. Вы на d4. На d5. Слон идет на поле d3. И здесь черные развивают коня на f6, дабы напасть на нашу пешку. Вы пешку продвигаете вперед. Конь уходит на поле d7. И здесь вы скидываете пешку дальше, попутно ставя ловушку ходом e6. Нападаем на коня. В этой позиции очень часто забирают эту пешку. И вы ставите мат в 2 хода. Ферзь h5 шах. Нужно закрываться только пешкой. И после закрытия жертвуете ферзя. После взятия приходит слон на g6 в гости королю и объявляет шах и мат.